Наступний припинок. Станция Минск-Полдневый. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, заховывайте в вагонах специальные аппараты. Некрасиво ставьте сюда обстреляемого пикника. Санитарные помещения находятся в верхнем и окошном вагонах. При подходе до сегодняшней станции и на стоянке туалетом расстаться забороняется.
Мінськ Півдньовий. Наступний припинок Лошиця. Наступный припинок Лошиця. Осторожно, двери зачиняются. Лошиця. Наступний припинок Червоночний. Наступный припинок Червоночный. Осторожно, двери зачиняются.
Проходите упорядоченным вагоном. Не доставляйте вагоны ручным захватом. Червоночний. Наступний припинок. Станція Калядичі. Наступный припынок. Станция Калядичи. Осторожно, двери зачиняются.
Калядичі. Наступний припинок Мачулівці. Наступний припинок Мачулівці. Осторожно, двери зачиняются.
начинается. Андреевка. Наступный припынок. Никоновичи. Наступный припынок. Никоновичи. Осторожно, двери зачиняются. Планы нет. Здесь вот его планы. Меры остановиться и военных передачи. Скорее договор действенно и пространство здесь, а вы стали средством